Значит, такая вот стиральная машина фирмы LG. Модель стиральной машины F1056MD. Причина была вот в этом. Это электронное устройство, которое установлено на моторе. Вот это вот устройство, она находится, значит, за всем процессом я не смог наблюдать, что делал мастер. Значит, он снял заднюю крышку на этой стиральной машине. Она фиксируется на 4 саморезах. Далее он открутил непосредственно болт ключом на 17, наверное, или на 19. Болт с шайбой, он, по всей видимости, был посередине
барабана. После этого он откручивал длинные болты, коих было, если не ошибаюсь, кажется, 5 штук, вот, с шайбами. Вот. И далее он снял заднюю часть барабана. Вот. И дальше где-то она там фиксировалась. Я, к сожалению, этого не видел, потому что он мне попросил, чтобы я ему не мешал. Вот. И после замены вот этого устройства стиральная машина стала работать как надо. Такая тут информация. Вот, вы можете поставить на паузу. Вот для того, чтобы вы понимали, по этому артикулу вы можете найти и заказать эту запчасть. Это я видео делаю для того, чтобы вы сделали ремонт сами, если у вас подобное происходит, и не вызывали мастера, потому что вызов стоил ни много ни мало 4000 рублей. Мастер потратил на свою работу от силы минут 20. Вот. Стоит ли эти 20 минут 4000 рублей? Вот. И вот эта вот запчасть каждый решает сам. Вот. Но как бы там ни было, теперь вы знаете. Так что всем отличного настроения и всего самого наилучшего. Пока.